Рай Графика, почему вы решили снова баллотоваться в депутаты Мирской Рады? Знаете, за полтора года, ну, часть сделана, очень много не сделано, чему-то новому учишься. И хочется идти дальше, что то, что ты начал, добить его, идти до конца, что просто так не получилось. просто прошел и прошел. Хочется идти дальше, что оставить после себя какой-то след. А как вы считаете, почему вообще такое желание у своих стать депутатом міської рады? Потому что сейчас сколько политических сил зарегистрировали на каждый округ, 42 человека, своих представителей. Ну, почему такое желание? Ну, желание одних хотят туда хлебному, там, как, там, на бюджете. Но зарплату не отримают. Да, ну, знаете, каждому какой-то бизнес соединяют бюджетным деньгам и там тому делают, там тому делают хотят заработать, некоторые хотят на должность прийти. Э, некоторые просто думают, что пришли депутаты, они сейчас весь ворот красоту наведут такую, что это сами. Знаете, самоуверенные такие есть, что думают, вот пришли туда, вместе сейчас все сделаем. Да ничего вы не сделаете, не так все просто, так вы думаете. А то обещание, которое сейчас каждый даст перед выборами, это 98% брехня. Лишь бы понравится избирателю. А реальность это пустые слова. Мы не раз этому убедились. Почему вы решили принять эту команду президента? Почему Чем я... Петра Порошенко? Знаете, новый закон, который приняли, и удар соединился. Хотя я мажоритарчик, и сейчас же как мажоритарчик, но идут партии БПП. Удар и БПП соединились. Это безвыходно. И все-таки, знаете, хочется что президентская команда, в которую я зашел тоже, то, что говорили, делалось. Делалось, если потом сказать, что, что, вот мы сделали. Я не захожу в партию и не буду заходить, что меня не сказали, что окраску поменяв. Не. А просто закон такой приняли, что надо идти в политические партии. Сейчас куда не зайти, скажут почему. На этот вопрос очень тяжело ответить. Но хочется, что раз в президентской команде, за людей. Я всегда выступил за людей и сейчас опять молчать не буду. Если президентская команда чем-то виноват будет, я как-то скажу. Есть богато сегодня, даже можно сказать, да, то не сделали, то не сделали, то не сделали. Это мы говорим сейчас. Но мы же не знаем, что там. Реальность то мы не знаем, никто нам правду не говорит. От этого хочется вот так пойти. Может что-то поменяется. Якщо, якщо ви виграєте вибори і станете депутатом міської ради, які завдання для вас будуть послушаны в новій каденції? О, знаєте, я щоб бы, чтобы это когда сперва не було більшості, що це була єдина команда. І єдина команда працювала не на свій округ кожен, или кожен свое, но на все, що это зашло весь город. Не дали одним садикам, школам, а вот не большинстве другим не дали. Надо, что это деньги равномерно разделены были на все садики, школы, дороги. Ну все, что надо делать, равномерно всему городу. Что город видел, что работа делается. Понимаешь? Для всех показали, рассказали, кто что делал. Понимаете? А то одним делаем, а другим нет. Потому что есть большинство, есть свои округа, и каждый хочет в своем округе что-то показать. Ну, это в чем-то право, нормально, а о чем-то не. Я считаю, что это должно быть всему городу делаться. Это налогоплательщики, бюджет все платят. И один мы отделяем, а другим нет. Ну, тоже не. Тоже нечестно. Потом э, хочу, чтобы было коммунальное хозяйство очень сильное. Именно коммунальное хоть нынешний мир этого не хочет, он говорит, что частный бизнес. Я читаю, если город есть, есть коммунальное хозяйство, коммунальное хозяйство должно быть сильная, Выделиться заранее деньги, что заранее асфальтировалось, не ждали опять. Вот сейчас э, октябрь, еще и, наверное, не закончим весь асфальт. Водители ехали всю Весну и зиму на ямах, сейчас мы перед зимой закроем, снег тоже может закрыть уже. Но смысл да, этого всего, должна быть выделена заранее деньги на коммунальное хозяйство, что открылась дырка, сразу закрыли, что пока она маленькая, мы оставим, она будет еще большая, затраты больше, все. Коммунальное хозяйство должна быть первым, первым в очереди. Я во всяком случае буду добываться, что наше коммунальное хозяйство, должна заранее иметь и технику, и все, чтоб, ну, чтоб не хватает, уже хай частники делают. А то сейчас все дали частные руки. Это я считаю, что это неправильно. хай я работают. Но коммунальное вз... хозяйство должно быть в первую очередь. Я заглядываю за работу Минской Рады в каденции 2014-2015. Знаете, за полтора года все равно богато сделано. Выделено богато денег. Никогда, я это неоднократно говорю, садиками и мишкола. 70 миллионов. Но ну, опять же, когда уже идешь в садики и школы, оказывается, мне не дали на мыло, на моющие средства. Это опять все ложится на родителей. Это есть беда, родители не должны свои деньги тратить на садики. Есть бюджет, это должен заранее зайти в бюджет, что виделось на это деньги. Это не было сделано. Надо просто хозяйственно подойти к всему вопросу. Надо, чтобы директора департамента не молчали, не боялись, говорили. А сегодня такой ситуация, что они даже боятся правду говорить. А как правду ты знаешь, когда идешь сам, выкопаешь что-то. Да вот вся правда. У нас сегодня так. Вот от этого буду бороться за это. Почему ваш сын был отец Томинской и тем паче, абсолютно меньше политической силы, чем вы, этой радикальной партии? Почему такая пожарная? Ну, Молодежь есть молодежь, идет радикальная партия. Хайде это его выбор. Я считаю, что молодые тоже должны прийти, что что-то в этом стране поменялось, по-новому пошло. У них энергии больше, у них это сами. Ну, это их не будущее, хай борется за свое будущее. В этом я плохого ничего не вижу. Мы пришли, он пришел, папа, хочу идти. Я говорю, есть желание, если реально будешь оправдать, не пойти просто чиститься как депутатом, а если будешь оправдать свою что люди тебя ждут, пожалуйста, иди. Ну, сели, поговорили, договорились, что он будет реально работать. То, пожалуйста, чем он хуже других? Лет выше образования. Хаида, покажешь. Плохо покажешь, попрошу, иди не позориться. Зараз уже стартовала активная фаза предвыборчей кампании. Как вы вообще ее оцениваете? Какие риски вы получаете? Ризики есть, и они были. Сейчас каждый будет идти и обхалить другого. Я не буду говорить, что я делал, хотя уже народ э, расскажет, что я делал. Надо просто быть честным, честным перед собой, сказать, что он сам может, что он делает и чему это приведет. Что это не были пустые слова, что люди доказали, что они могут и что не могут. Не так, что пошел другого обсуждать. Легче всего другого обсуждать. Начни с себя, пожалуйста.